Да, В эфире программа Слово депутатом. Я Федер Бондар. И есть нашей студии сегодня Андрей Алексеевич Водотурский, народный депутат Украины. Я вас витаю. Здравствуйте. Андрей Алексеевич. Первый вопрос, который мне, например, хотелось бы задать вам, это насколько отличается мир бизнеса, к которому вы все-таки больше привыкли, от политического мира, тем более от работы в законодательном органе. Ожидали ли вы увидеть именно то, что увидели? А -а -а различия кардинальные. Да? Во-первых, я человек из бизнеса. 15 лет провел, работая в компании Небулон. Перед тем, как принять присягу, я уволился. Делаю, скажем, совершенно другие вещи. И те, которые я не ожидал, что я их буду делать. Ну, во-первых, начну с того, что я принял решение баллотироваться достаточно поздно. То есть официально принял решение 3 сентября. Я э, всю жизнь до этого считал, что я не буду заниматься политикой и всегда гордился тем, что я бизнесмен. Э, и скажем, с таким неуважением относился к тем э, депутатам, которые были у нас в Верховной Раде оно пришлось, скажем так. Это отдельный разговор. Почему я так принял решение? Ну, скажем, если коротко, то стало страшно. Страшно за то, что мной будут управлять недостойные люди тогда, когда я мог это сделать. Это раз. Во-вторых, компания уже на том уровне находится, что, в принципе, я себе это могу позволить, да, заниматься общественной деятельностью. Третье, я почувствовал, что... Я могу поделиться тем опытом, тем знаниями, которые я приобрел в компании на благо нашего общества. Отличие заключается в таком, скажем, хаосе. У меня впечатление о парламенте менялось на протяжении всей работы. Были и депрессивные моменты, были и оптимистичные такие вот моменты. Что депрессивного, скажем, что непонятного было мне как бизнесмена, который считает нужным планировать, нужно спрашивать за проведенную работу, ориентир на результат. Первая работа в парламенте, не понимал, для чего я вообще туда попал, чем я должен там заниматься. Собирает на 10 часов перерыв до 12, 10 минут посидели, перерыв до 4 часов. И так практически продолжалось всю неделю. А, насколько я потом понял, это просто такие вот были организационного характера, проблемы. А, потом, когда Рада заработала, то я понял, как это происходит, что... Ах, ну, у нас так устроено... подготовительная работа, наверное, вот. занимает гораздо больше времени. Чем Понимаете, на... дело в том, что Сенсионные. там не все принимают участие, к сожалению, да, в ä, принятии решений. Вот то, что меня, скажем, ну, неприятно вот, удивило. А, работают а, круглосуточно единицы, а, руководство партии, фракций, а, лидеры а, встречаются, обсуждают. А депутаты, которые не участвуют в этом, им скучно. Поэтому, как говорится, что власть никому не дают, власть нужно брать. И поэтому работа каждого депутата заключается в том, чтобы он нашел применение для себя, чем он должен заниматься, чем он может заниматься. То есть, первое, нужно владеть информацией, нужно участвовать в этих процессах, быть полезным пробивать дорогу да, с помощью законотворчества, с помощью профессионализма. Тогда ты будешь участвовать, тогда ты будешь востребован, тогда ты сможешь добиться определенных изменений и результатов в парламенте. Если не ошибаюсь, основной опыт по работе в Небулон вы имели именно на внешнем рынке. На международном, да? Ну, да, скажем, это Торговый блок, который включает в себя и торговлю на внутреннем рынке, и международная торговля, это развитие новых рынков сбыта для украинской продукции, это качество, это логистика, и при том логистика как на внутреннем рынке, так и на внешнем рынке, это участие в стратегических решениях компании, это строительство. Такое ну, сельское хозяйство в целом такой очень объемный угу. ну, скажем проект и э, очень много людей задействовано это организа организаторские способности много чего. Я хотел поинтересоваться в этом контексте, как вам видится будущее именно развитие внешнего рынка, конкурентоспособность украинских предприятий в Европе, да и в целом в мире? Вам, как депутату, может быть, придется каким-то образом прилагать усилия к тому, чтобы больше могли продвигаться именно интересы экономические Украины? Да, дело в том, что Украина, тем более в сельском хозяйстве достаточно конкурентная страна. И э, можно приводить разные цифры, что было сделано за это время, чего достигла Украина. Сегодня мировой рынок сельского хозяйства без Украины практически невозможен. Э, сегодня Украина влияет на мировые цены. Э, в плане зерновых я надеюсь, что и в плане продуктов переработки тоже будет. Да, нам сегодня предлагает и помощь и Евросоюз, нам нужно перенаправлять усилия. К сожалению, я вот сталкиваюсь с разными отраслями сельского хозяйства по новому роду деятельности, такие как, например, молочная, да, или там мясо молочная отрасль. Я смотрю, какие вот беды, вот у нас вчера состоялся Подкомитет, заседание подкомитета, на котором было 6 депутатов, которые входят в огромный комитет. Mm -hmm. И мы пригласили 11 человек, это общественная организация. Такой вот интересный был проект. Мы на протяжении двух часов вот общались по поводу того, что вообще нужно для бизнеса. Да? Ну, не буду рассказывать в целом весь разговор, и наведу такой вот пример выступал человек, который представлял молочную продукцию э, производителей Украины, и он жаловался на то, что у нас э, мы не можем конкурировать. Для меня это было удивительно слышать. Почему? Потому что раз мы конкурентные в плане э, зерновых экспорта, то есть это входящая затратная часть, то как мы можем быть не в продуктах производства? То есть это это не то, что там поверхностно нужно затронуть на эту тему, а этим нужно бить в колокола, нужно заниматься этим, нужно спросить, что вам нужно, чем вам помочь, для того, чтобы мы могли наладить новые рынки сбыта. Я думаю, что проблема только в законодательном уровне. Что нужно сделать? Хотя бы начать с того, чтобы не мешать. Нужно убрать все, ну не все практически, но ряд контролирующих органов, которые действительно забирают очень много времени. Я вот очень часто привожу слова генерального директора компании Небулон, который говорил, что 80% его времени уходит на борьбу с чиновниками, а 20% времени уходило на то, чтобы заниматься непосредственно компанией. Это то же самое касается всех предпринимателей. Поэтому создать нормальную благотворительную среду, и наши люди смогут благотворно. заняться благо, благотворно, да, и люди смогут эм, отработать, и мы сможем быть конкурентными. Это и инвестиции, это рабочие места э, в сельское хозяйство, и в целом это достаточно большая отрасль, которая может быть локомотивом ну, многих сопутствующих э, бизнесов и uh -huh. индустрий ну, рядом. Тут тут сложно спорить, конечно, чиновничество и бюрократия – это тормоз во множестве сфер вообще общественной жизни. Но, может быть, тут э, не менее важно и внедрять, скажем, тот же европейский опыт для развития того же животноводства, когда датируется буквально это и очень серьезно датируется. У нас же, в принципе, Распрощались с огромными стадами тех же коров именно потому, что нужно было хоть как-то выживать и единичным жителям сел и хозяйством. Поддержка государственная. Что нужно для того, чтобы она действительно появилась? Вы знаете, я вот очень часто слышу такую вот точку зрения: вот надо помогать, надо датировать. И всегда приводят э, пример Европу. Давайте не будем забывать. Э, сравнивать еще другие вещи да то есть в европе совершенно другая социальная среда проблема в чем то что есть менеджмент есть например банковский сектор есть куда идти да там э, скажем так доля сельского хозяйства даже в таких ну странах которые мы называем э, сельхоз страны, как франция да, в которой там развита германия в том числе является экспортерами с евросоюза да то у них есть более привлекательные отрасли, у нас же является э, сельское хозяйство локомотивом, поэтому нам есть что датировать, есть что датировать по сравнению с сельским хозяйством. А сельское хозяйство в Украине само самостоятельно сможет заниматься и двигаться вперед и быть прибыльным. То есть я против дотации, тем более у нас в нашей стране дотация это все имеют колоссальную коррупционную составляющую, есть, поэтому упираемся опять -таки в бюрократию, которая решает кому давать. Кому поэтому да. я за то, чтобы облегчить да, условия ведения бизнеса, но ну, начать с этого. Потом, если недостаточно будет, тогда можно вернуться к рассмотрению вопроса э, о помощи. То есть, в принципе, по вашей логике и просто по логике не обязательно помогать, главное не, не мешать, мешать. Конечно, конечно. Да? Да, согласен. Хотя, с другой стороны, если бы у нас банковские кредиты выдавали хотя бы под 5%, не говоря о 2-3, так как в Европе, то я думаю, что и экономика в целом развивалась бы совсем другими темпами. Финансовые рынки это отдельная тема. Это риски. Но, с другой стороны, это и привлекательность одновременно. Поэтому, создавая условия, показывая тем, что мы, во-первых, ну, должны провести реформы, которые ожидают, и... Украина станет реально инвестиционно привлекательной страной. Пойдут сразу же эти деньги в Украину, и тогда у нас будут э, дешевые кредиты. Э, и тогда мы сможем запустить все эти процессы, инвестиционные процессы. И тогда мы сможем выйти вот с этой вот ямы. И что для этого нужно? Для того, чтобы этот механизм заработал? Э, первое – мир. Да, второе – реформы, которых, в принципе, знаете, вот… Э, Каждый политик, который у нас был у власти, очень любили ездить то в Москву. То потом поняли, что можно еще ездить в Брюссель, и просили деньги, помощь. Но сейчас политику для того, чтобы получить это, нужно приехать и показать. Вот мы сделали это, мы сделали вот это хотя бы несколько пунктов. И тогда мы получим доверие, и тогда нам смогут начать помогать. Тогда мы уйдем от этих рисков. Поэтому все уже давно ждут реформы. Вот нам нужно этому парламенту показать, что мы способны. И у нас ну, не больше трех месяцев. Вы, находясь в сессионном зале Верховного Совета, в кулуарах, общаясь с коллегами, вы замечаете, что там присутствует эта критическая масса людей, которые готовы что-то менять? Менять именно в лучшую сторону. Есть критическая масса людей, которые готовы менять. Но проблема в том, что не все знают, как менять. То есть такой парламент, это, скажем, много случайных людей, которые попали туда случайно, и они действительно вот верят в то, что можно изменить, в то, что они готовы бороться, в то, что они защищают интересы страны. Они не идут лоббировать бизнес, они не идут ради каких-то личных э, выгод, э, льгот, которые действительно верят в том, что э, они могут изменить. Проблема в качестве. Проблема в том, что они не профессионалы. Проблема в том, что они не могут качественно провести законотворческую деятельность. Я надеюсь, что с каждым э, с каждыми новыми выборами вот мы будем работать над качеством наших парламентариев. Ну а что касается коалиции большинство э -э, периодически создавалось впечатление, что оно очень шаткое, даже в организационных вопросах, когда определялись руководители некоторых структур и комитетов парламентских и государственных. Как вам видится будущее коалиции? Коалиция большая, есть лидеры, лидеры достаточно много даже в партии блока Петра Порошенко, в которую я вхожу. Это вот такой вот процесс парламентаризма. То есть как раз этим и отличается нынешний парламент от предыдущего. Когда была диктатура власти, когда была очень жесткая команда сверху, которой ну, не подчиниться нельзя было, да, то в этом парламенте дискуссии, в этом парламенте обсуждения, я считаю, что коалиция работает э, очень хорошо и она начала работать даже до первого заседания парламента. Можно посмотреть, как прописана коалиционная угода, насколько качественно она прописана. А сегодня это является таким вот навигатором работы всего парламента. Я считаю, что ну, грех жаловаться, да, на коалицию сегодня еще такая вот сложная и экономическая, и политическая ситуация в стране. Поэтому я думаю, это как раз то, что должно еще сильнее сплотить эту коалицию. Коалицию действительно демократических сил. Это первый раз такой в парламенте проевропейские. Да. Поэтому и раз, и второе, то, что у нас, к сожалению, есть опыт, горький опыт, вот как раз развала вот, демократических сил. Почему? Потому что, ну, скажем, не смогли договориться. Поэтому я думаю, что все мы можем учиться, все мы извлекаем опыты, уроки с истории. Поэтому я думаю, эта коалиция, пока мы не наведем порядок в стране, она будет существовать. У остается порядка 4 минут. Возвращаясь к тому, что вам удалось, или не удалось за вот эти месяцы в статусе народного депутата. Я вижу, у вас есть и скриншот странички в интернете, которые могут, наверное, найти, в том числе наши зрители. Вкратце, что бы вы отметили, о том, что вы пытались сделать, что вам удалось? Если вкратце, я участник такого проекта, звит народного депутата за первый месяц работы в парламенте. То есть я когда баллотировался, то я обещал э, избирателям на округе каждый месяц отчитываться. Эту информацию можно найти у меня на веб-странице. И э, я придам ее огласке. Я буду также отчитываться и уже начал отчитываться э, в газетах. Э, Работа депутата заключается на двух уровнях. Первое это законотворчество в парламенте, второе это работа на округе, потому что я депутат на 130 округа. Я провел ряд встреч, проехался по всем районам. Да, это были более-менее ну, скажем такие первые встречи. Я хочу сказать, что я был, наверное, единственным депутатом, который приехал на округ после выборов. Я общался с людьми я участвовал, встречался с людьми, которые перекрывали дороги в связи с отключением электричества. Сейчас я планирую открытие офисов, громадских приемальниц, скажем так, в каждом районе. Я бы хотел бы воспользоваться этой возможностью и пригласить людей, пригласить активных общественных деятелей в каждом районе, которые бы хотели бы помочь мне, помочь людям заниматься как раз вот такой вот депутатской деятельностью, используя те же инструменты, которые есть у депутата, быть представителем народного депутата в районе. Поэтому все желающие, просим направить информацию. Я думаю, вы это видите, эту информацию на экране. Телефон, электронная почта. Да, поэтому прошу предложить свои кандидатуры, либо людей, которых вы считаете нужным, важным, которые помогли бы вот наладить эти вопросы непосредственно в районах. Это то, что касается непосредственно работы в округах. Второе, относительно законотворчества. Я подписал э, три законопроекта, которые я внесу либо в понедельник, либо во вторник. Я думаю, тоже отдам информацию на своей странице Фейсбука. Эти законопроекты связаны с сельским хозяйством, вот, э, с реформированием. Это в частности ГМО, потому что у нас давно наболевший этот вопрос, Второе ⁇ это относительно... За или против ГМО? За то, чтобы мы его признали для начала. Потом общественность должна, в принципе, принимать, а что мы делаем. У меня упрощенный есть вариант. Если мы стремимся Помните, в Европу, то мы должны импортировать все то ноу-хау, которое они потратили деньги и время на то, чтобы признать какие-то гены модифицированные да, в продукции. Мы приезжаем в Европу, мы не боимся есть хлеб. Почему мы не можем взять те же стандарты, которые ну, они прожили? да? То есть это если вкратце. Второе, я бы хотел бы сказать, что я еще являюсь руководителем партии Блока Петра Порошенко в Николаевской области. Поэтому мы сейчас вот подыскиваем непосредственно тоже активных людей, которые бы хотели заниматься общественной деятельностью профессионально. Вот, поэтому желающие просим подавать документы. У нас э, партия была зарегистрирована 26, региональное отделение было зарегистрировано 26 декабря. Поэтому сейчас, я думаю, многие увидят э, начало работы и я думаю, мы с вами будем встречаться Спасибо. и больше это обсуждать. Спасибо. Да. Дякую всем, кто был с нами за увагу. Это был народный депутат Украины Андрей Алексеевич Водотурский. Да. Спасибо вам большое.